Что мне делать? Что мне делать? Если нужно грунтовать. Может, бросить и не сделать? Пыль тогда пойдет опять. Что такое? Что такое? Почему ленивый я? Может быть, открыть живое? Нет, работай, Костя, мля. Почему же? Почему же? Мне не хочется пахать. Может, все же, может, позже... Нет, отставить сачковать. И вот снова, и вот снова. Сам с собой диалог. Я веду и начинаю. Почему-то снимать блог. И вот каждый. Абсолютно каждый раз. Лень свою я убеждаю. Поработать ну хоть час. А вот все же. Да чего я молодец. Я грунтую пол в прихожей. И снял рилс. Ну все, конец.